Дамы и его шахте Правдамая. When a man go
It's not ripe, it's green. Пока манго не созрела, оно остается зеленым. But when it becomes mature, it becomes golden. Но когда манго созревает, она становится золотого цвета. So the word for mature in Sanskrit is pravda. Pravda – это зрелый, спелый на санскрите. So when madhura ras is not quite ripe, then it's sham color. But when madhura ras becomes fully ripened, then it's она цвета шьяма, а когда она созревает, она становится золотого цвета Гауранга. Шьяма Сундар преображается и становится Гаура Сундаром. Because Krishna has said to Radhika, now I am Niravanya Samyajam Swasatu Krityam Vibhudaya Shabha, I cannot reciprocate with you. Потому что Кришна признался Радхике, что я не способен ответить тебе взаимностью, отплатить тебе. So the form in which Rasikshekarshi Krishna reciprocates with Radhika's brain is the Gauranga Swarup. Вот та форма ипостась, которой Шри Кришна пытается заплатить Радхике за ее, ответить ей взаимностью, это Гауранга Сварупа. That reciprocation takes place in Navadvip Dham. И вот это взаимное действие со стороны Кришны происходит на Навадвип Дхаме. So now Krishna has become mature. То есть Кришна уже созрел наконец. And the Yoga Maya of Raja has become Prauda Maya. И Йога Майя в Раджа стала Прауда Майей. So what is the meaning of Yoga Maya or Prauda Maya? Что значит Йога Майя или Прауда Майя? Maya means energy. Майя это энергия. Maya means mercy. Майя это милость. She is the mercy of Supreme Lord who controls everyone's perceptions. Она милость Верховного Господа, которая управляет восприятием каждого живого существа. So that simultaneously, at the same time, every single person can have a completely different perception of any particular place, time or lila by the arrangement of Yoga Maya. То есть Йога Майя контролирует восприятие каждого. То есть два человека могут по-разному воспринимать одну и ту же реальность, одно и то же место, видеть их абсолютно по-разному, потому что она заведует этим. Just like Bhim saying, sure, that Samudra Sen was afraid and surrendering in the battle. But Samudra Sen saw that Radha Krishna and Mahaprabhu appeared. Who managed it? Prauda Maya. Prauda Maya перестраивает реальность для каждого восприятия реальности. То есть Bhim Sen видел, что Самудра Сен дрожит от страха перед ним, а Самудра Сен в это время преклонялся перед Господом Кришной и Радарани. So, Mahamaya, the material energy, is that which reveals and conceals material objects. Mahamaya – это иллюзорная энергия, которая являет и скрывает материальные объекты. And covers the swarup of the jiva. И покрывает сварупу дживы. And yoga maya is that energy that reveals or conceals spiritual objects. А йога майя это та энергия, которая или являет, или скрывает духовные объекты. But yoga maya has one external facility that she can reveal and conceal spiritual objects, and if she wants, she can also reveal and conceal material objects. But she only works in relationship to the Shuddha Vaishnavas, pure Vaishnavas. No. Whereas Mahamaya works in relation to the conditioned Baddha Jivas. У Йога Майи есть дополнительная функция, что она не только являет и скрывает духовные объекты, она может являть и скрывать материальные объекты, но только по отношению к чистым преданным. То есть она не работает ни с кем, кроме чистых преданных. Махамая работает только с непреданными, неосознанными душами. When? So, is that clear? Это понятно? Mahamaya acts in relationship to the Baddha Jivas. So she's called Vimukha Mohini. She rules those who are Vimukha, turned away from Krishna. Vimukha Mohini работает с обусловленными дживами, то есть теми, кто с безразличием относится к Господу. And Yoga Maya bewilders the pure devotees, so she's called Unmukha Mohini Maya. То есть Mahamaya вводит в заблуждение обусловленных джив, а Yoga Maya вводит в заблуждение освобожденных личностей, парикаров Господа. So Mahamaya can only reveal and conceal material objects. Mahamaya может только являть и скрывать материальные объекты. And conceal Atma Swarup. И также покрывает природу сварупы души. But Mahamaya can reveal and conceal spiritual objects, but also reveal and conceal material objects simultaneously. Йога-майя, yes. Йога-майя может являть и скрывать духовные объекты, но также по отношению к чистым преданным она может являть и скрывать материальные объекты. For example, when Mother Yashoda
looked inside the mouth of Shri Krishna. Когда мама Ишода заглянула в рот Шри Кришне. On the one hand, Yoga Maya was revealing to Mother Ishoda the beauty of transcendental Gokul and Shri Krishna's form, but at the same time she was revealing the material universes within his mouth. Yoga Maya, с одной стороны, являла маме Ишоде красоту Гокулы и прекрасное трансцендентное сварупа ее сына Кришны, но одновременно с этим материальная вселенная она показала ей. So Yoga Maya Devi is called the Gatana Gatana Pratyasi Shakti, the power to make the impossible possible. А Гатана Гатана Пратьяси Шакти, так зовут Йога Майя, это способность сделать невозможное возможным. So today is Shivaratri. Сегодня Шиваратри. You heard in the Modadrumadvip today how Ravan stole away Sita. Вы слышали в Модадрумадвипе о том, как Равана похитил Ситу. At that time when Lord Ram noticed that Sita had been kidnapped. Then he was weeping, Ha Sita, Ha Sita, and he was asking even the trees and the flowers, Have you seen my Sita? Рама, узнав о том, что Ситу похитили, он был настолько удручен, он ходил и повсюду искал Ситу. В лесу он спрашивал деревья о том, видели ли они Ситу, птиц. At that time, Mahadev, Lord Shiva, and his wife Parvati were coming through the forest. And when Lord Shiva saw Lord Ram, he gave pranayas. В это время Господь Шива вместе с Парвати шли по лесу, и когда Шива увидел Раму, он предложил ему поклоны. Parvati said, "Oh, Mahadev, to whom are you giving pranams?" Супруга спросила его, кому ты кланяешься, Махадев? He said, "I am giving pranam to the supreme personality of Godhead, Bhagavan, Sri Ramachandra." Он ответил, "Я кланяюсь верховному Господу Баларами, Шри Рамачандре." So then Parvati said, she thought, how can he be the supreme personality of Godhead? He's so attached to his wife. Парвати засомневалась, но сказала, как он может быть верховным Господом, когда он настолько привязан к своей жене? And if Bhagavan is omniscient, if someone has taken his wife, then he should know where she is because he should be omniscient. Если бы он действительно был Господом, он бы был всеведущим, он бы знал, где находится его жена. So why is he weeping, crying like a pathetic human being? Почему он как обычный смертный тут плачет? So she said to Mahadev, how can this be the supreme Lord? И она засомневалась и сказала мужу, как он может быть верховным Господом? So then Mahadev said, you can test him. Махадев сказал, ну если ты не веришь мне, проверь его. So she said, no, I wouldn't do that. Она сказала, нет, конечно, я верю тебе. So then they went away. И они удалились. But then Parvati, she could not contain her curiosity. Но Парвати было так любопытно, она не могла сдержаться. So she thought, I'm gonna test him. Она думала, нет, я все-таки проверю его. So by her mystic power, because she is mystic power personified, she assumed a form of Sita Devi. И будучи олицетворением мистической силы, она преобразилась в Ситу. And she approached Lord Ram in the forest. И приблизилась к Рамачандре в лесу. Expecting, so, oh, Sita, you are here. Думаю, что сейчас он бросится к ней с объятиями и скажет, Сита, наконец-то я нашел тебя. But he completely just looked through her. А он сквозь нее прямо смотрел. And turned another way. Просто повернулся в другую сторону и пошел искать Ситу. So then she approached him from this side, and then this side. Whichever side she approached him from, he was just ignoring her. Он обходил. Она оббежала, стала с другой стороны от него, стала звать его. Он проигнорировал ее, отвернулся. Она оббежала с другой стороны, то есть всячески пыталась привлечь его внимание, но он просто на нее не смотрел. So finally, she came very close to him. Наконец она подошла впритык к нему. And Lord Ram said, "Oh, Parvati, what are you doing here? Where is Mahadev?" Рамачандра сказал, "Парвати, что ты тут одна делаешь? Где Махадев?" Then, she realized I made a mistake. Она поняла, о-о. Because Mahamaya can bewilder every jiva, every living being. Она поняла, что это кто-то запредельный для нее, для ее чар, потому что она может вести заблуждение кого-то. He must be Bhagavan. Она поняла, что единственная личность неподвластная ее силе это Бхагаван. So then she gave pranams. Она тут же поклонилась Господу. But then when she looked up, she saw Sri Ram Maya Jagajani. Everywhere in the universe, she saw that Sita and Ram were together, sitting together, smiling, talking very happily. Everywhere, Sri Ram, Sri Ram, Sri Ram, Maya Jagajani. The whole universe became Sri Ram Maya. И когда она встала с поклона, она увидела, что вся вселенная стала Ситарамай, что повсюду она видела Рамачандру и Ситу, улыбающихся, разговаривающих, гуляющих вместе. И куда бы ни упал ее взор, повсюду были Сита и Рам. Again, Parvati bowed down. Она снова поклонилась Господу. And when she looked up,
Oh, that vision was gone, and Lord Rama is there crying, Oh, Sita, ha, Sita. И подняв взор, увидела, что все это видение испарилось, и Рама в слезах повсюду ищет Ситу. Then she realized, oh, he's performing his Rasamai Naravat Lila, very sweet and rasic human-like pastime. Она догадалась, о, Господь являет Расамай Наравад Лилы, свои человекоподобные лилы. So then she went back to Mahadev. Она пошла обратно к мужу. Mahadev was sitting in meditation. Mahadev сидел погруженный в медитацию. But he had put the asan of the Parvati not on his left side, but in front. Но она заметила, что ее асана, которая обычно находилась по левую сторону от мужа, была сдвинута и теперь находилась перед ним. What does that mean? А что это значит? Wife can sit on the left side. Жена but the mother sits in front. Жена может сидеть под левую руку от мужа, но so мать сидит впереди. Mahadev sees Sita Devi as like mother. Потому что для Махадева Сита это как мать. And the Parvati had taken the form of Sita Devi. Then he refused. You cannot sit there. You have to sit there. И так как Парвати приняла облик Сита Деви, которую он почитает как свою мать, то теперь он ей не позволил сидеть рядом. То есть если ты. So Parvati had made two offenses. То есть Парвати повинна в двух оскорблениях. Mahadev said. So did you test him? Махадев спросил, ну что, ты проверила Господа? Нет. So her first offense was первое оскорбление. When because Shiva is Guru to Parvati, and when he said this is Bhagavan, she had a doubt in the words of Gurudev. То есть Шива для нее не только муж, он ее гуру. То есть когда она сказала, что это Бхагаван, она засомневалась в правдивости слов своего гуру. This is the first offense. Первое оскорбление. You can have doubt in the words of Guru before initiation, but not after initiation. Вы можете сомневаться в словах своего будущего духовного учителя до того, как вы получили инициацию. So all doubts. Инициацию вы не имеете никакого права сомневаться в правдивости слова Гуру. All doubts should be finished in the period called Guru Padashray, when the prospective disciple is rendering menial service and hearing from the prospective Guru. When their doubts are gone, then initiation. Because after that, any doubt in the mind will be the Guru Abhagya, sends to the holy name. Сомнениями надо разбираться до инициации, в процессе, который предназначен для этого, Гуру Падашрая, процесс узнавания, служения активного, провождения времени с будущим духовным учителем, слушания его харикатхи, тогда вы можете задавать любые вопросы, бороться со своими сомнениями, но получив инициацию, вы теряете это право. Это уже становится серьезной парадкой, когда вы не доверяете словам Гуру Дева. Then poverty second offense. Второе оскорбление Парвати. Oh, to cover up for her own deficiency. Непризнание в собственной. То есть она обманула своего гуру, скрывая собственное плохое поведение. So disciple should come before Gurudev like an open book. Ученик должен бежать к Гурудеву как открытая книга. If they have any problem or difficulty that they're hiding from their guru, then it will become like a terminal cancer, and that problem will spread and finish their spiritual life. Потому что если возникла проблема в жизни ученика, а он своими усилиями борется с ней и не признается Гурудеву, не открывает свое сердце, то это начнет развиваться как рак. But just by opening the heart to the spiritual master, very easily that anartha will be gone. Если вы поделитесь анартхой с гуру, то это с легкостью он избавит, и она уйдет. My Gurudev said once he came to his guru and said, oh, Gurudev, I have this problem. I keep sleeping during class. Наш Гурудев рассказывал историю своей жизни, что однажды он пришел к своему Гурудеву и признался, Гурудев, знаешь, я всегда засыпаю во время класса. У меня вот такая хроническая проблема. Parvati Guru said, because you have been honest and you've opened this fault, this insufficiency to me, that you will never be disturbed by this ever again. And from that day he was completely wired in every lecture. Парам Гурудев ему сказал, за то, что ты признался честно, так, не скрывая там ничего, я благословляю тебя больше, это тебя проблема беспокоить не будет. И с тех пор Гурудев всегда был широко открытыми глазами сидел во время Харикатхи. So because Parvati made these two offenses, Lord Shiva got up and he left. Из-за того, что Парвати вот так провинилась перед Шивой, он встал и ушел. And then she was searching for him everywhere, but she could not find him. Она повсюду разыскивала его, нигде найти не могла. So though everyone knows the Shakti of Mahadev by the name Parvati. Все знают Шакти Махадева под именем Парвати. At that time, her name was Sati. В то время ее звали Сати. She was not known as Parvati. В то время она звалась Сати. So you have heard in the sixth canto of Srimad Bhagavatam how
Дакши Махарадж made offense to Lord Shiva. Вы знаете, шестой песня Шримад Бхагаватам о том, как Дакша совершила оскорбление Господу. So in that life, Sati was the daughter of Daksha Maharaj. В той же, в том воплощении Сати была дочерью Дакши. So because Daksha Maharaj made offense to Mahadev, then she came in the assembly of Daksha in his yagya, and there she sat in meditation and burst into flames, and she gave up her body. И уже чувствуя безнадежность за то, что она так обидела Махадева, что он уже не простит ее, она пришла в ассамблею отца. Дакша Махараджа и ушла из жизни самовозжиганием. But the real reason why she gave up her body, that was external reason, the offense of Daksha. The real reason is because Mahadev had left her, and she felt that without my husband, my life is not worth living. So this is why in the Vedic culture, when a woman enters into her husband's fire, it's called sati, after sati, bursting into flame. Я все не так перевела. Она пришла в ассамблею отца за то, что возмущенная, что отец неуважительно отнесся к своему супругу, и при всех она покинула тело самовозжиганием. Но это была внешняя причина. На самом деле она это сделала из-за того, что она понимала, что Махадев уже не простит ее, и она хотела уйти из мира. И с этих пор появился вот этот ритуал сати, когда жена входила в кремацию, ну, в огонь, в котором сжигали тело ее мужа. Then Sati in her next life was born as the daughter of the Himalayas, Himalaya Parvat. So because she was a daughter of the mountains, her name was Parvati. В следующем воплощении она стала дочерью горы Парвата, и так как она была дочерью Парвата, ее звали Парвати, гималайская дочь гималайских гор. And she set about trying to attract Lord Shiva to become her husband again in that life. Стала разыскивать своего супруга Шиву в этом воплощении. So for this she enlisted the help of Kamadev! So on behalf of Parvati, Kamadev came to Lord Shiva while he was in meditation with his arrows. He tried to shoot him and agitate his mind that he would fall in love with Parvati. But Lord Shiva saw this pesky cupid and became angry, and fire came out from his third eye and incinerated Cupid. И он очень разозлил своим поведением Господа Шиву, что он пытается докучать ему во время медитации, он испепелил его пламенем из третьего глаза. So Cupid became Ananga. That means he didn't die, he just became unembodied. Ananga, without a body. Купидон стал Анангой. Он не умер, просто стал бестелесным, вне плоти, и стал зваться Ананга. That means that if you have a problem with lust and attachment, you may get angry with it, but you cannot kill it. Don't go away. Он теперь он такой, он может докучать всем, его не найти. То есть у вас может быть проблема с гневом, вожделением, и ничего с ним сделать невозможно. So eventually, when she suffered so much, and she did austerities and worshipped Mahadev for many years, then Mahadev accepted Parvati back. И она так настрадалась, много лет совершала аскезы, и позже Махадев снова принял ее. And the day on which Parvati and Mahadev were reunited is called Shiva Chaturdasi! Как Шива снова принял Парвати, и они возродили их союз, и называется Шиварадри, Шива Чатурдаши. So now Shiva and Parvati are again happily married. Теперь они снова женаты. And doing their service, presiding over Navadvipa. И совершают совместную грехаста севу в Навадвипдаме. Happy Shiva Chaturdasi Mahadev! У Махадева есть еще гопи форма, Гопишвар Махадев. So Srila Sanatana Goswami is praying to him. Санатана Госвами молится, обращаясь к Махадеву. If you pray to Mahadev, he is very easily pleased. Махадеву легко угодить молитвой. But today he is extremely happy, so he's extremely merciful today. А сегодня он настолько счастлив, что он снова с Парвати, он в особенно хорошем, благодушном настроении. So before we pray Gopi
Ishwara Brajavilasi Yogangi Padme Prema Priyachini Rupodi Namo Namaste. Oh Mahadev, Gopishwar Mahadev, you are very happy today. So in your joy, don't look at my faults and just give me love for the lotus feet of Radha Krishna Yuga. Поэтому проси Дева сегодня, ты в таком хорошем настроении находишься, ты наверняка не заметишь всех моих недостатков и изъянов, поэтому, пожалуйста, благослови меня любовью, привязанностью к лотосным стопам Радхи и Кришны. Jai Mahadev. Jai Mahadev.